Так, перед тем как сливать масло, нужно, если зима, конечно, холодно, то нужно немножко прогреть двигатель, чтобы оно стало чуть-чуть пожиже и резвее сливалось. Вот. Но не сразу сливать, а чуть-чуть подождать, чтобы вся муляка, вся гадость в масле, ну, осела. Все очень просто. Нам понадобится ключ на 17, точнее головка. Вот. Находим сливной болт. Он находится снизу двигателя. Вот видно его отсюда. Вот это он. И снизу на защите есть отверстие для того, чтобы можно было ключом добраться. Вот. Откручиваем против часовой стрелки, подготовив тару для слива масла. Вот, кстати, болт, который сливной. На конце магнит. Вот можно видеть, как здесь, я так понимаю, металлические элементы поприлипали с мотора. Вот. Перед тем как собирать, нужно будет его почистить хорошо. Когда сливаем масло, сначала сливаем его на подножке, а потом просто пошатать мотоцикл вправо-влево, чтобы вылить, так сказать, все масло, что может вылиться. Ну вот, почистил я болт сливной. Как видно, магнит чистый, без кусков грязи, металла. Итак, ставим мотоцикл ровно, может даже чуть-чуть в сторону другого бока, для того, чтобы слить остатки масла. Вот, ждем, пока масло сольется все полностью. И закручиваем болт. Усилия должны быть не сильно большие, чтобы не сорвать резьбу. Вот. Но закрутить нужно плотно. Вот такое масло спустя 1000 километров. Это вторая замена масла на этом мотоцикле. Вот. В общем, у меня такое подозрение, что его нужно менять не реже, чем каждую 1000. Итак, после того, как закрутили сливную пробку, точнее сливной болт, вот, нужно вот тут почистить место вокруг щупа, чтобы не насыпать туда грязи. Потом выкрутить и залить масло. Масло 4Т. Я заливаю 15В50. Вот, а вы там смотрите на свое усмотрение, какое вам нравится, какое нужно лить ваш мотоцикл. Главное, чтобы было 4Т. Я заливаю литр полностью.